Привет всем, друзья! Уже не раз я столкнулась с ситуацией, когда при переводе итальянских слов обращаюсь к внешним источникам, онлайн-словарям, а не к внутреннему, своим собственным знаниям. Поговорим сегодня об анализе встречающихся нам слов и о том, что, может быть, мы просто их не узнаем в тексте или в разговорной речи. Конечно, я не лингвист, поэтому делюсь тем, что открыла для себя при изучении иностранного языка. Про какой анализ я говорю? Это ситуация, когда часть слова похожа или совпадает с тем, которое мы знаем. Конечно, проще обратиться к словарю или онлайн-переводчику. Однако бывают ситуации, когда такой возможности нет, например, на экзамене. Кстати, работа с текстами на экзамене по итальянскому языку ЧИЛС встречается в частях comprensione della lettura, чтения, и анализе delle strutture di comunicazione, лексика и грамматика. Конечно, там нет возможности проверить незнакомое слово во внешних источниках, однако и анализировать слова приходится быстрее. Нас не должно пугать незнание некоторых слов. И тут как раз важно обратить внимание на структуру слова, которое мы не знаем, как перевести, и, безусловно, на контекст. Под анализом структуры я подразумеваю, есть ли какие-то приставки или суффиксы, какая часть речи, возникают ли какие-то ассоциации с корнем слова. Такой анализ помогает понять, возможно, у нас получится перевести самим. Знаете, довольно часто не возникает никаких сложностей в распознавании слов, как, например, если мы знаем слово «свилуппаре» развивать, то, увидев слово «lo sviluppo», поймем, что это существительное переводится как «развитие». Однако я вам приведу 3 случая, в которых, увидев или услышав слово, я не поняла, с каким словом оно связано, и только заглянув в словарь, я осознала, что можно было этого не делать. Зная слова «triste» – грустный, печальный, или «tristezza» – грусть, печаль, не узнала слово «rattristare» – печалить, расстраивать в прочитанном мной отрывке поста в инстаграме Beats from the World. Oggi è l'ultimo giorno d'inverno, non so se ci avete pensato fino ad ora e non è certo mia intenzione rattristarvi, anzi, credo che sia l'occasione per condividere un po' di gioia. Сегодня последний день зимы. Не знаю, думали ли вы об этом до этого, и, конечно, у меня нет намерения вас расстроить. Наоборот, думаю, это возможность немного поделиться радостью. Похожий пример. Слово «чеко» достаточно быстро вошло в мой словарный запас. Я даже помню, что узнала его еще изучая свой первый самоучитель по итальянскому, автора Петровой. Там был пример «l'amore è cieco» – «любовь слепа», тогда как слово «acceccare» мне попалось на глаза относительно недавно. «Sono accecato dalla tua bellezza» – «я ослеплен твоей красотой». Третий случай произошел, когда я смотрела влог Лукреции Оддоне, где она употребила слово «intenditore». Intenditori, Intenditori. sì. Può essere usato per qualsiasi settore. Ah, ok. Sì. Però diciamo un intenditore è una persona che apprezza cose di buona qualità. И когда она там же объяснила его, un intenditore è una persona che apprezza cose di buona qualità. Человек, который ценит вещи высокого качества, то есть знаток-ценитель. Я поняла, что зная слово intendersi di qualcosa, разбираться в чем-либо, например, intendersi di arte, разбираться в искусстве. Согласна, что разбираться в чем-либо – это и есть быть знатоком, ценителем, поэтому можно было бы догадаться. Теперь хотела бы обратить внимание на важность контекста и обозначить сразу же одну проблему, которая может возникнуть при переводе незнакомого нам слова, которое частично похоже на знакомое нам. Иногда это знание нам никак не может помочь, и тогда только контекст нам может дать какое-то общее представление о смысле слова, или же обращаемся к словарю. Приведу интересный пример с глаголом sentire – чувствовать, слышать. Mi sento come se significasse qualcosa. Я чувствую, что это что-то значит. Sento il tuo telefono squillare. Я слышу, как звонит твой телефон. Зная sentire, мы не переведем без словаря, например, consentire – позволять, разрешать. L'app consente di memorizzare nello smartphone i codici di tutte le carte fedeltà. Приложение позволяет запоминать в смартфоне номера всех карт постоянного покупателя. Есть еще одно слово, которое впервые увидев, я подумала, что оно связано со словом sentire. Это существительное il sentiero. Путаница возникает из-за аналогии с pensare – думать и pensiero – мысль.
Ни за что бы не догадалась, что переводится il sentiero – дорожка, тропинка, путь. Camminando per il sentiero verso la spiaggia ho sentito uno strano rumore dietro di me. Шагая по дорожке к пляжу, я услышала странный шум позади меня. В таких случаях, конечно, может помочь контекст при переводе, а не знание слова sentire. Приведу другой пример со словом tenere – держать, хранить. Не будем рассматривать, что в принципе любое слово может иметь разные значения, тут тем более важно исходить из контекста. Questa chiacchierona non sa tenere la bocca chiusa. Эта болтушка не умеет держать язык за зубами. Tiene i dollari in una cassaforte nel suo ufficio. Он хранит доллары в сейфе в своем офисе. Какие слова похожи на tenere? Mantenere, ritenere, ottenere, contenere, attenersi, trattenere, tenerci. В некоторых случаях мы не сможем провести параллель с tenere для перевода. Например, со словом ritenere в значении считать, полагать. Puoi fare solo ciò che ritieni giusto. Можешь делать только то, что считаешь правильным. Ottenere в значении получать, достигать. Hai ottenuto il lavoro. Ты получил работу. Tenerci в значении дорожить, придавать значение, ценить. Ci tengo a te. Ты мне не безразличен. Vuole salvare? Lara, io ci tengo a te. Anch'io. Scemo. Это примеры, когда приставка или местоимение полностью меняет значение глагола. С другой стороны, с остальными глаголами из перечисленных мной можно привести некоторую параллель с tenere и перевести на русский язык соответственно с добавлением различных приставок. Возьмем слово mantenere. Если нам оно встретится, то теоретически мы сможем с учетом контекста и знания слова tenere перевести как поддерживать, содержать, сдерживать, а иногда и хранить. Mantenere la parola переведем сдержать слово, а mantenere il segreto хранить тайну. Также со словом contenere, которое означает содержать в себе, сдерживать, удерживать. Contenere informazioni содержать информацию. Contenere i costi сдерживать расходы. Слово trattenere значит задерживать, сдерживать, удерживать. Potete trattenere il mio cliente solo se avete delle domande. Вы можете задерживать моего клиента только если у вас есть еще вопросы. Есть еще attenersi, которое можно перевести как придерживаться. Ragazzi, cerchiamo di attenerci al piano. Ребята, давайте попробуем придерживаться плана. Конечно, это не единственные примеры, но, на мой взгляд, они показательны. В заключение еще раз хотела бы подчеркнуть основную мою мысль, что не всегда сразу нужно обращаться к словарю для перевода незнакомого нам слова. Важно провести мысленный анализ этого слова, его структуры, контекста, в котором оно нам встретилось, и только потом, если уж нельзя никак догадаться, обратиться к внешним источникам, словарям и онлайн-переводчикам. Такое упражнение даже полезно, на мой взгляд, потому что не всегда есть возможность где-то посмотреть. Спасибо, что остались со мной до конца этого видео. Надеюсь, вы узнали что-то новое или посмотрели на вопрос немного с другого угла. Подписывайтесь на мой канал и на мой инстаграм Natalia Impara l'Italiano. Чао-чао! Всем пока!